Добро пожаловать на первую обзорную точку. Там вдалеке виднеется остров Монтиг, который мы посещали и водолазили. Сейчас подойдем чуть-чуть поближе, может быть там будет обзор чуть-чуть получше. Хотя у нас сейчас здесь еще одна точка будет, это водопад. Нужно будет еще до него доехать. Очередное непримечательное место. Но оказывается, у нас есть водопад. И как обычно, нету к нему ни указателей, ничего. Просто есть какой-то плюс-минус путь на этом углу. И чувствуется, знаете, вот такая вот свежесть водички. Так что мы вполне себе можем, возможно, туда попасть. Вот только где он находится, я хрен его знает. Сейчас будем разбираться. Вообще путь показывает, как будто бы мне вниз, вот туда. Делайте ваши ставки, господа. Водопад, как обычно, находится сверху. Или необходимо будет идти вниз. Потому что комментарии максимально разнятся. Одни говорят, что точка стоит неправильно. Другие говорят, что точка стоит. В общем, вкинули какую-то подсказку непонятную. Типа должен был быть какой-то сарай. От этого сарая в лес. Короче, максимально непонятная ситуация. Ну и здесь как бы пути не особо-то и видно, да? Что есть. Но будем продираться по ходу и немножечко прогуляемся вверх. Вижу какие-то зачатки воды, ручеек. Продолжаем. Нет, херовая конструкция. Но прокатит. Еле-еле прокатила. Вода есть. Значит, полдела сделано. А здесь ничего не течет уже. Сюда надо. Опа. Какие пузырьки на воде, видите? Вот сюда надо. Или сюда. Опа. Между булок. Ух. Нету каких-то четких троп в лес. Единственная тропа — это по течению речки, которой нет. Синюю трубу видите? Опа, тропинка. Но где-то оно свое начало берет. Ужасно хочется происследовать дальше. Смотрим на карту, сравниваем, где мы находимся. Да, мы вообще нахрен, хрен пойми где. Канал нужно завалить камнем. Пошел я по этому пути, короче. Там наверху я встретил чела, который копает грядки. Вообще, я его спрашиваю, а ты где живешь? Он говорит, да вот здесь, в лесу. А здесь лес, вы не понимаете вообще, это лес. Это просто лес. Пойдем тестировать другие пути. Я у него спросил по поводу водопада. Он говорит, что здесь нет водопада. Он находится отсюда километрах, наверное, в 4 или в 5, короче. Нужно действительно ехать вниз. Нужно ехать вниз его искать. Гениальное решение от филиппинцев.
затянуть скотчем, потом на медный шнур и металлическую хреновину. Путь сюда разведали. Можно написать комментарий, чтобы здесь водопад не искали. Он находится ниже. Реально ниже. Но отзыв оставим только после того, как мы его найдем. Только спросив у двух людей, я нашел, где это находится. Блин. Здесь якобы есть такой синий дом с крышей. Вот. И спуск вниз. Какая-то ты тощая для личона. Тощенькая, тощенькая, говорю. Уи! В общем, спустимся. Да что ты орешь-то, ё-моё. Капец. Скучно ей, скучно ей. Я знаю, что вы подумали. Иди погладь коня. Я когда к нему подойду, он сразу начинает задницей разворачиваться. Ты будешь задницей разворачиваться или будешь кусаться? Ладно, не буду тебя трогать. Ну нахрен. Еще пальцы откусит. Но коняшку я бы погладил, конечно. А предыдущие мои две попытки погладить коня, оба раза они разворачивались ко мне задницей и хотели легнуть. Один раз я это даже заснял, но я успел отойти, а второй раз не получилось. Стоило чуть-чуть спуститься, и мы его нашли. Но только, видимо, не сам водопад. Пока что. Встает вопрос. Выше или ниже? У него прям ветки такие интересные. Смотрите. С шишечками. А шишечки у нас... Ну, лизать я их, конечно же, не буду, но на вид сладенькие. Не нашел пути наверх. Я думал, это хотя бы так, как огибает, а оно куда-то туда уходит, короче. Походу, ну да, здесь должно было, мне кажется, быть больше воды. Это не скользкие камни совершенно. Главное, обувь не мочить, чтобы сцепления больше было. Помню, кто-то комментарий писал по поводу... Здесь бывает скользко, как... Вот, водоросли, видите? Что-то про водоросли и про скользко писали. Но, может быть, они не пробовали босиком. Босиком вообще сцепление превосходное. А так... Ну, на что это похоже? О-о-о! О-о-о-о-о-о-о! Вот это водопад. Видите, да, вода там вот стекает. Но как туда попасть, я, честно, не подскажу вам. Можно, может быть, со стороны получится посмотреть. Сейчас мы там аккуратненько, как сайгак, проскачем. Нет, не буду я вам сбоку показывать. Тут немножко скользко. И она такая вот, как ложбинка. Поэтому надо вернуться.
Вот отсюда вам покажу. Там довольно высоко вниз падает, но воды мало. Воды мало. Все-таки сухой сезон одолел этот водопад. Добро пожаловать на культурный водопад. Ой, там еще вход. 20 песо парковка и... Сейчас узнаем, сколько стоит. Сколько стоит вход. What I pay? Or free? 75 ringgit. 75? Окей, I take mine. Ну, такая вот здесь интересная карта. Yes, здесь я, получается, жил. Теперь я живу наверху. Ну да, туристическое место получается. Подружки там сразу фоткаться здесь. Фоткаются вон, там вот в розовых шортах тоже фоткалась сейчас. Он довольно высокий. Да, людей здесь купается не очень много. Но в основном все местные. Он там, кстати, тиктоки снимает еще. Сейчас приближу. Он там на штативе стоит. Камера, у них там прямая трансляция, что ли. Здесь не глубоко. А вот прям под самую воду вставать, мне кажется, это будет жестко. Потому что, видите, веревка натянута посередине. А вот там есть табличка, и на ней написано: за веревку не заходить. Вот. Так что купаться здесь со всеми, с этими филиппинцами, ну такой себе. Добро пожаловать в место под названием Маленькая Новая Зеландия. Виды здесь шик и блеск. Я не думал, что здесь настолько все круто. Кстати, вот там вдали виднеется, как же это называется-то, пайн, хвойные леса, что ли? Там должны быть хвойные леса. Почему Новая Зеландия? Не знаю, если честно. Туда дальше не пройти. Через забор перелазить и потом этим дикарем. Я про вот тот лес говорил. Потом на монтаже еще больше приближу вам. Сейчас время у нас 2 или 3 часа дня, по-моему. И облака не сильно скрывают, на самом деле, все эти горы, вулканы местами. Так. А если забор открыт, то можно заходить? Я просто не в курсе, ребята. Я не шарю. Вот там, кстати, вроде тоже открытая часть забора. Не разрешили мне пройти через их участок к хвойному лесу. Я туда попаду, ребят, я туда попаду. Это охерительный просто лес. Ищу путь называется. Уже на протяжении, наверное, 600 или 700 метров в этой части стоит забор с колючей проволокой, там с надписями не проходить, не пересекать и так далее. А мне надо прямо вот туда. И поэтому вот мы сейчас вдоль этого симпатичного забора, который не заканчивается, идем. Нашел, где забор заканчивается, и теперь иду вдоль этого забора вместе с коровками. Они, кстати, не привязанные. Видно, что болеет он у них там. Язвы такие жесткие на глазах. Ну ладно, пойду с теленками, с коровками. Они шарят, короче. Раз они шарят, значит все будет ок.
Погнали. А заросли тут, о, за забор ныряют. Но нам, наверное, за забор нельзя нырять. Мы пройдем дальше. Надо потом метку поставить, где этот забор вообще был. Есть туда путь, но там, как я говорил, колючая проволока. Надо искать другой. По-любому тут есть другой путь. Надо его только найти. Крутые виды, да? Но это вы еще этот лес не видели? Ну, видели? Ну, издалека. Я его тоже видел издалека, но сейчас мы подойдем поближе. Заберемся в самую гущу. Кто сказал, что мы лазим только по цивилизованным местам? Нет. Мы пробираемся через кустовые джунгли в поисках лучших видов. Земли я не вижу, я иду вообще наугад. Абсолютно. Чувствую, сегодня вечером все мои ноги будут чесаться. Сколько я всяких разных кустов потрогал. Так, идет на спуск. Немножечко. Нужные мне деревья вот там находятся. Сейчас мы еще раз по карте это все дело сравним. А нет, смотрите, я как будто бы прошел. Якобы они вот там находятся. Прикольно. Я вообще прошел, так сказать, с размахом. И вот он, хвойный лес. И вот эти самые инопланетные виды. Кстати, собрал со своих ног, точнее с обуви, еще где-то 3 или 4 пиявки. Вот они здесь водятся. Я там по колено шел, ха-ха-ха. А они даже не смогли мою кожу найти. Все присосались к обуви и что-то пытались. Пытались. Но ничего у них не получилось. Думаю, им было грустно и невкусно. Туда нам, скорее всего, ход заказан. А это, видимо, продолжение забора, короче. Продолжение забора. А вообще вариант туда пройти или нет? Выглядит как очень глухой лес. Так, ну как будто бы тропинка есть. Есть небольшая тропинка. Воу! Ни хрена тут. Я по колено просто в этих зарослях. Абсолютно заброшено, хочу сказать. Опа. Воу. Максимально скользко. И
Я не вижу, куда наступаю. Хорошо, допустим. О. Самое грустное, что мне потом этим же путем обратно возвращаться. Вот они, больше наши такие, да? Леса, чем филиппинские. Согласны со мной? Так, как насчет зайти немножко глубже? Нет, кусты там будут уже аж по грудь мне. Такая себе авантюра. Что у нас здесь? Шишка. Шишка. Хвойные, значит хвойные. Ну что, не похоже что ли на елку? Сейчас шарца мы здесь шлепнем и можем двигаться. А можно еще фоточку здесь сделать. Так, подключаю камеру телефона, потому что моя камера разрядилась. Я объясняю, как пройти все-таки к этим Pine Trees. Вы пройдете до сюда. Здесь забор с колючей проволокой заканчивается, и он загибается в ту сторону. Пройдете до самого конца этого забора и увидите маленькую тропинку, ведущую в лес. Вам надо пройти по ней. А дальше уже по тропинкам будете потихонечку вот так вот закругляться и выходить на Pine Trees, который находится там. Ну что, настало время познакомить вас с моим коттеджем. Я уже запарковался. Небольшая экскурсия по, не знаю, как это назвать, вилла. Здесь идет ремонт полным ходом. Здесь идет ремонт полным ходом, и, например, с утра были рабочие. Тут стройматериалы лежат. То есть будет делаться, я так понимаю, еще много чего. Например, вот здесь, может быть, это даже прачечная зона будет. Ну, вот такая здесь кухня. Сейчас мы свет включим. Вот такая кухня со всеми прибамбасами. Есть и пароварка, и чайничек, и сковородочки, кружечки, кастрюлечки. Ладно, с кружечками, наверное, немножко это. Мачете есть. Ну, кружки есть в моем номере. У меня тоже такая мини-кухонька, но без плиты. Кстати, а где плита? А нахрена вот это все без плиты? Это что такое, а? Это место есть только на Airbnb, я посмотрел. Но я посмотрел его только поверхностно, потому что интернет был очень слабый. Здесь такая барная зона. Тоже еще делается. Вот, вилла 2, Тревель. Вот это вот. Она сейчас пустует. А вот это моя вилла 1, Солер. Реально элитная вещь. Единственное, что меня сначала смутило, это окошко на туалет. Но оттуда это все видно, а отсюда не видно ничего. То есть оно затемненное полностью. И добро пожаловать в люксовые апартаменты в стиле лофт. Да, в стиле лофт. У нас сразу кондер встречает нас. Здесь у нас диванчик со столиком. Розетки. Меня больше всего прикололи вот такие вот, я не знаю, как это называется. Вот можно сделать так, а можно сделать вот так. То есть темной стороной посередине делаешь все, и свет не проникает. А если нужен свет, ты просто берешь, это поднимаешь или опускаешь на нужную позицию, и у тебя появляется свет. Становится реально светлее в солнечный день. Вот.
эта дверь как раз в соседний номер. Она с той стороны на щеколде, с этой стороны она на вот этой штуке закрыта. Обеденная зона. Холодос. Я уже немножечко туда запихнул своего. Вот это моя полка. Вода здесь уже была. Нормально охлаждает. Главное, здесь все есть сразу. Бери, заезжай, доживи. Смотрите, даже смотрите, зубочистки, спички, посуда, да, чайничек есть, кофеварочка, средство для мытья посуды, губочка. Все вообще шикарно. Блин, не нарадуюсь. Просто не нарадуюсь. Потом так в зеркало посмотрелся и подумал, ну какой же я молодец. Уборная. Адекватный большой душ. Со всеми прибамбасами уже включительно. И тут. Вот так, раз, раз. Хочешь, воду набрал, воду не набрал. Ватных палочек маловато, конечно. Вот что я говорил. Окошко такое. Ты видишь, что там происходит, а тебя оттуда не видно. Корзина для белья. Урна под бумагу. Есть гигиенический душ. И второй этаж. Это она же спальня. Как это называется? А-ля невидимая лестница, когда перил вроде нету, да? Поправьте меня, если я не прав. Я просто в таком тяжелом люксе вообще в первый раз. Ой-ой-ой, а здесь что-то как-то душновато наверху. Что-то как-то душновато здесь наверху. Тоже 2 столика, 2 охладителя. Надо будет обязательно посмотреть, как оно работает. Надо обязательно посмотреть, как оно работает. Сейчас включить. Кроватка на 2 человек. Ну, как по мне, все-таки немножко узковатая, но ладно уж. Место полно. Потолки нереально высокие. Я не знаю, сколько тут метров. Может быть 6. Добро пожаловать на балкончик. Вот эти бамбуковые штуки поднимаются вот таким образом. И там у нас все равно никакого особого вида. Вид на деревья. Тут у нас все равно вид в основном на деревья, поэтому... Это наш кондер работает. Ну, в целом, ничего такого. Но балкон зачетный. Балкон зачетный, чисто посидеть. Можно даже позагорать. Хорошие мощные стулья, которые, по-моему, раскладываются ниже. Нет, не раскладываются, только в таком положении. Но все равно замечательно. Ну что, ребята, расскажите, как вам номер? Достойный номер за вот такую сумму? Или вот такую сумму, которая предлагается с Airbnb? Напишите в комментариях, что вы думаете по этому поводу. Будет очень интересно почитать.